По утрам мы спешим из своих квартир в мир, наполненный чудесами. Перед нами огромный, бескрайний мир. Чудеса создаем мы сами. Ты приходишь к маме, даешь цветы, ешь свое любимое блюдо. И мама целует тебя, и ты снова маленький, снова чудо. И уходит усталость, и страх исчез. Ты теперь не один на свете. Дети. Самое главное из чудес. Беспокойные наши дети. Над их бедами мы будем слезы лить и, ликуя, встречать удачи. Наши дети. Как можно их объяснить? Только чудом, никак иначе. Будь для них волшебником, удиви. Стань единственным в целом свете. Твои дети ждут от тебя любви. Наши дети, любые дети. Все мы люди части одной семьи. Здесь наш дом, без конца и края. Сколько есть на свете детей твои? А чужих детей не бывает.